И вновь здравствуйте, господа и дамы, с вами Севен, и мы продолжаем проходить такую игрушку, как DMC Devil May Cry. И, в общем-то, в предыдущей серии мы с вами умудрились завалить первого босса с первого раза, в общем-то, ничего сложного. И сейчас мы продолжаем. Некая Кэт везет нас к своему шефу, члену некоего ордена. В общем, понеслась. Да вот это место, я так понимаю, да? Горькая правда. Ну да, скорее всего она. Улучшения Данта могут быть с помощью божественной станции. Ага, хорошо. Хорошо, будем иметь в виду. Ух ты, боже мой. Господи, как он дрючит этого демона. Ну что у нас тут? Прикольно все-таки видите DMC в реальном таком, ну как бы в относительно реальном мире. То есть и Данта, то, что здесь скачет. Машинки там. Хотя, конечно, предыдущий DMC тоже был как бы в реальном мире, но, например, третья часть там как-то машинок было практически не видно. Только мотоцикл. That's the idea. The demons are amongst us, Dante. Да ты чё? They are enslaving mankind. The world is asleep, brainwashed and helpless. We're fighting back. Такой в шоке малость. We don't leave things to chance. We've accumulated vast intelligence on the demons and their collaborators. World leaders, bankers, pop stars. We can hit them where it hurts. А вот та выдра 60-летняя, она кто? Шеф. Смотри-ка. Перча, о, господи. Это та самая масочка, да? А-а-а. Кто бы это мог быть, да? Скромненько так подошла. Че удивительно. Данте. It really is you. Есть такое. Мне так нравится мимика этого парня. You don't remember me. No. Ну. How much of your childhood do you remember? Not much. I had meningitis when I was seven. Wiped my memory. Why? They told me I had a car accident that resulted in total amnesia. Age? Seven. Okay. Your point? Meningitis is a human affliction. You are not human, Dante. А он не удивляется, что у него лицо одинаковое? Your past has been hidden from you for a reason. Rewind a bit. Who are you again? На лицо посмотри. My name is Virgil. I established the order to help find a way to fight the demons. Besides swords and bullets, you mean? Such weapons can win battles, but not the war. We use force, yes, but we also use intelligence, politics, propaganda. You really believe you can make a dent? Make a dent? With the two of us working together, I believe that we can defeat them. So that's what this is about. You need me to fight the demons, help you save the world. What else were you planning on doing with your life? You guys do seem really nice, but I'm more of a loner type. Trust issues, work alone, that kind of thing. Dante, I don't think you understand what is at stake. If you want to leave, turn your back on me, I'm powerless to stop you. But you'll be making a grave mistake. Not just for yourself, but for mankind. For mankind? Yes. What makes you think I give a shit? Please give me a chance to show you. Show me what? Who you really are. Давай. Хочу. Мой палец судорожно жал кнопку F12. Весь этот ролик просто. Paradise. Парадайс, господи, не могу прочитать нормально. Я в шоке просто. Мне все нравится. Я давно так не кайфовала. Хотя я последний раз так с игры кайфовала. Это только с Deus Ex Human Revolution, когда меня прям штурило хорошо так. И вот сейчас у меня примерно тоже. Шляпка, конечно, у Вирджила немножко пидористическая. This was your home. Но симпатично, ему идет. I don't remember it. You will. Cat, open the gateway.
Че, опять какие-то штучки. What are you doing? Our world and Limbo are very closely superpositioned. They collide in places, causing what we call rifts. It's here, in the rifts, that we can create gateways to and from Limbo. Не нюхай дрянь всякую. What's in the can? A compound I created based on an old Wiccan recipe. Sea salt, shark oil, iron shavings, desiccated squirrel semen, wolf hair. Good stuff. Go ahead. The house holds secrets. I found mine. Now it's your turn. Hell, I get back. We'll take care of that. Just be careful. It can get rough in there. I like it rough. Мне кажется, ли здесь будет роман? Я хочу роман. Is this really going to work? He doesn't seem to care. He's raw. Just like you were when I first found you. Какой ракурс? Нам что-то сейчас покажут? Нет, не покажут. Жаль. Ну, хотя, с другой стороны, понятно. Нам, видимо, потом это все будет раскрываться. Но это и круто. Здравствуй, Лимбо! Мы идем вперед! Черт, я в восторге просто. Кто бы знал? Ну что, понес? Ой, господи. Так, сейчас, что происходит? Все? Все нормально? Замечательно, пойдем. Стоп, я что-то тут увидела. Так, тут какая-нибудь душа есть? Вроде нет. Кристаллы только какие-то черные, которые не ломаются. Окна, конечно, мы разбить не сможем, это было слишком жирно. Шкаф-то хоть разломать сможем? Нет, жаль. Ну, видимо, нам пока что только бежать, как бы, и все, и не вякать. Сейчас нам что-то расскажут про Спарду, наверняка, я помню, что-то такое в трейлерах было. So this is my home. Well, show me your secrets. Так. Я хочу роман. Хочу роман с Кэт. Я вот прям очень хочу, чтобы какая-нибудь трагическая любовная линия была. Мне кажется, здесь что-то такое обязательно будет. Нет, на DMC еще пока что не обошлась. Ну там, может, первый там не было так явно. Хотя там была Триш. Нет, я хочу сперва наверх. Я не хочу вниз спрыгивать. Потому что там вроде как дают такую возможность, и что-то как-то не... Что-то оттуда дыхал какая-то чья-то идет. О, статуя! Отлично, мы сейчас что-нибудь возьмем. У нас как раз там было очко умения. Может, предметы возьмем какие-нибудь? Что мы можем купить? А, малая звезда жизни. О, ностальжи просто страшная. Так, возьмем. Нам больше ни на что не хватает, жаль. Черный и белый. Ну-ка, что там? Я бы не Айвори. Давай рикошетик. Стоп, стоп, что? Даже удерживайте, потом отпустите. Ряд пулевых выстрелов поражает соседние цели рикошетом. Интересно. Допустим, ливень. А-а-а, старая тема. Тоже старая тема. Было такое. Только немножко это по-другому, по-моему, выглядело. Может, я ошибаюсь? Уже давно играла, не помню. Так, дал тест... Нет, это было... Я хочу что-нибудь связанное с мечом, потому что, честно говоря... Драйв? Он, кстати, как катаны, прям такой... Вот у Вирджила похожая атака была катаной. Да и, в общем-то, катану он примерно так и держал в отдельные моменты. Так, этот волненосный выпад, старая тема. Давайте возьмем. А мы можем еще что-то взять? О, да, он, у нас, по-моему, еще одно улучшение. О, какая прелесть. Давайте смерти. Так, неистовый полет, может, тогда второго уровня. Давайте возьмем. Все, закончилось. Отлично. Сохраняемся. Идем. Да. О, я вижу картину, и там, по-моему, изображен Спарда, да? Слушайте, подождите, раз мы можем пойти сюда, может быть, спрыгнем все-таки вниз? Там же у нас была такая возможность. Кажется. Что у нас тут? Что-то как-то не...
Ух ты, как прикольно сделано. Сделано. Так, а тут, может, что? А, нет, видимо, ничего тут нет, да? О, жаль. Стой. Дэнт, ты чё? Так, а там что-нибудь? Я хочу просто в каждый угол торкнуться. Все-таки так интереснее. Так, эта дверь, наверное, потом откроется. Может быть. Может и нет. Не знаю. Ничего не знаю. Как прикольно ничего не знать. Как я люблю ничего не знать. А что такое? Паучки. Стоп. Что это такое? А, это ключ. Фига себе, ключ. Медный ключ позволяет открыть медную дверь. Так, хорошо. Нам нужно помнить, было 3 ключа, чтобы открыть дверь в той локации, в самой-самой-самой-самой первой. Интересно, мы туда когда-нибудь вернемся? Черт. Или нужно было прямо на той локации найти где-то ключи. Это же офигеть. Ты когда первый раз играешь, ты как-то плевать хочешь на эти штуки. Вот так вот это делается. Так. Блин, вот так вот. Ну-ка, подожди. Ага. Хе-хе-хе. Так, эта дверь... Нет. Так, стоп, подожди, не хочу. Мне не хватает рывка в воздухе вперед. Вот очень не хватает. Ладно, это потом. Это все потом. Пойдемте смотреть картину. И ностальгировать. А там что? Стоп, синяя дверь. Как бы туда... Стоп, стоп, стоп. Помните, была красная, это синяя. Так. Нет, не работает. Никак, да? Жаль. Как мы отсюда... Ага, все, понятно. Ладно, видимо, потом как-нибудь мы что-нибудь, может, откроем. Здравствуй, папа. Я пришел домой. I remember this place. Да. Смотрите-ка, место само как-то восстанавливается. Это, видимо, эффект лимбо, да? О, как красиво тут было до этого. Было. Лицо-то. Папка. Sparta. My dad. Ну, по всей видимости. О, found you, нашли тебя. Все этого не находите вечно. Ничего никак не уймётесь. Ну-ка, пошла вон. Так, где там моя кнопка? Великая, которая 2 удара сразу делает одним кликом. Как хорошо иметь геймерскую мышь. Не сильно помогает, но помогает. Какая рыцарь смерти, какая дура-то, а? Ну, сейчас мы тебя приходим. Да-да-да. Конюш. Ну, в общем-то, да, стоило догадаться. Ну-ка, давай в воздухе мы с тобой разберемся. Ушла? Пошла вон. Как 2 пальца об асфальт. Сейчас узнаем. Сейчас что-то интересное будет наверняка. Ну давай, дотронься, ну. Скриншот тайм. Как мне очень приятно. Топорище. Хорошо. О, здравствуй, где-то. Чка. Чка-чка. Ага, арбитр. Демонический топор с медленным, но мощными ударами. Кстати, как тут менять маршрут? Воздух. Единички, двоечки. Ага, да. О, забавно. А чё? Ух ты, нифига, чтобы использовать какое-то другое оружие, нужно еще кнопку какую-то зажимать, офигеть.
Пошла нафиг. Понимаю, что ты проснулась. Сейчас тебе арбитром в голову, когда... И все, не будет тебя тут... О, вылезла гадина. Пошла. Стоп. Воздух. Не хочешь? Ох, зараза. О, чё? Ох, ты свинота. Арбитром в голову. Нет, не работает что-то. Подождите. Сейчас. Что-то тут еще шевелится, что ли? Нет. Топа. Ну-ка, не это самое. Не надо мне тут. Так, ушла. И ты на подходе. Молодец. Воздух. И вниз. Отлично. Ну что, кто-нибудь еще? Че, все, что ли? Слушайте, нас обратно. Так, детский плач. Люблю детский плач. В воспоминаниях. Ты обычно таить в себе какую-то печаль глубокую. Ах, черт, не дали. А, черт, надо было. Блин, надо было пистолетиком это сделать. Я как-то думала, что можно все-таки перебраться будет. А нельзя как-нибудь запрыгнуть обратно? Пожалуйста. Ладно, если что, потом, если нам дадут возможность, обойдем. Подождите, я хочу вот... Да подождите. Что ж такое-то? Ну-ка. Ага. Ух ты ж, ядрить твою налево. Это что? Мне кажется, сейчас отсюда гадость всякая полезет. Да? Так ведь и будет наверняка. Что-нибудь плохое. Что-нибудь плохое взять. А, это отсвечивает. Клёвый черный кристалл. Хорошо, допустим. О. Не-не-не-не. Блин, куда я падаю вечно, а? Слушайте, а это не то ли самое место, где мы уже были? Сейчас мы просто другим ходом пойдем. По-моему, да, по-моему, это то самое место. Да. Здрасте. Здрасте, мои хорошие. Арбитром в голову. И еще раз. Пошла вон. Так. Как мне нравится, как пуля отлетает прям. Ущ. Все, ушла гадина. Воздух. Красота. О, маленькие ребятки. Ага, теперь нас научат. Нет, ты не ослышался. Теперь нас научат открывать все двери. Давайте только... А, нас туда уже не пустят, да? Жаль. Печаль, я профукала душу. Надо было ее подстрелить. А никак. А, вот для чего. Арбитром это надо ломать. Нет, подожди, я же нажала. Да я же нажала арбитром. Да ё-моё. Вот. Отлично. Не всегда как-то работает. Дети, подождите. А вот эти двери, они небось... Арбитром вряд ли. Вторым каким-то оружием синеньким небось. Потому что арбитр у нас красный, это мы поняли. Так. Ну, да. Стоило, конечно. Нет, стоп. Ребята, чё-то вы мне не нравитесь. Пошли вон. Ай-яй-яй, больно. Хотя, да, бесполезно, что делаю. Ладно, по крайней мере, это задержит так ненадолго. Да что ж ты будешь делать-то? Ребята, вы меня что-то как-то расстраиваете. Надо со спины, короче, к вам заходить, если не мучиться с этим арбитром. Так, стоп, стоп. Спина. Спина! Хочу твою спину. Ай. Нет, стоп, что-то мне не нравится, я тут застряла малость. Так, один, кстати, готов уже со своим щитом. Ай-яй-яй, кто это меня так? Не люблю таких врагов. Ей-богу.
Они меня как-то бьют больно всегда. У меня вечно с такими врагами проблемы. Че это с тобой? О, он, по-моему, это самое, вырос немножко. Ну ладно. That was me. I remember this. Странно, что это ты все, все это помнишь, как бы, но до этого как-то не задумывался об этом. Ну, давайте флешбэк хочу. Это выход? Мы сейчас вернемся, что ли? Нет. А, да, я слышала вот то, что вот по вот этим воспоминаниям или что это такое, мы будем ходить, здесь никаких драк не будет, ничего такого. Мы здесь будем именно просто ползать по этим летающим камням и юзать новые способности. Ну ладно. Долгий путь нам, по-моему. Музыка классная, кстати, здесь. Ну, в общем-то, как и всегда, Devil May Cry. Эх. Красота. Where am I? Кэт, подскажи. Вот другом. Так, и как? Давай, расскажи мне. Ух, какая хрень. Живая, причем, по-моему. От скотяга. Е и... Ага, понятно. Выбрасывает хлыст, может перехватить. Не очень удобное управление, конечно, в этом плане. Я сейчас рухну немножко. Да, она не работает. А, вот теперь работает. Ну, на самом деле, не очень удобно то, что работает через раз. Вроде жмешь, как бы нормально, но... Чё-то как-то нет. Ладно, главное, чтобы нам не пришлось как-то использовать ее в воздухе. Хотя, по-моему, нам придется это сделать. И, в общем-то, вот мне намекают уже, по-моему. Твою дивизию. Ой, не нравится мне это все. Я боюсь таких вещей. Уу. Хорошо, ладно, пока что нормально идем. А, та-та-та-та. Мне нравится, что они двигаются, когда на них наступаешь, это обалденно. Так. Нажмите. А, все-таки будут враги или нас все-таки обучают просто? Нет, нас обучают, по-моему. Ну, враги как бы есть, но они такие несерьезные. Давайте просто порубимся. Хотя нет. Пока мы будем рубиться, просто. Ой, та-та-та-та-та. Ну-ка, я... Эй, да... Да ё-моё! Что такое? В конце концов... Всё-таки правда, через раз как-то работает. Ух ты. Отлично. Цешечка. Я никогда за этими комбами не слежу. Я играю для удовольствия, а не ради этих... Ц, А, С... Этому мне наплевать. What now? Угадай. Давай. Это не очень хорошо. Эта хрень двигается. Мама. Ладно. So what else have you got? Ха, губ-то не шевелится. Кстати, странно, вот вроде как такая тема уже во всех играх практически, когда персонаж что-то говорит, губы шевелятся. А вот тут вроде свежая такая игра, столько анимаций проработанная, а губы не шевелятся. Это странно немножко. Я не придираюсь, но это немножко странно. Так, что это там такое? Это просто кристаллик опять. Да.
Как-то не прицельный огонь у Дэна-то вообще. Так, ключики. Ого-го, мы открыли дверцу. Ух ты, куда, в рай? Так, ну ладно, давайте сходим, посмотрим, что там. Да ты еще, подожди, бей всех врагов за отведенное время. А, это побочные миссии, блин. Ну ладно. Да, ёж. Давай тихо. Да что ж вы такие кусачи? Так, сейчас давайте как когтем своим попользуемся, потому что не будем за ними бегать. Шучий падла. Ну-ка. Да ты умрешь, нет? Ну-ка. Все, что ли? Да ладно. Ладно. Что это? Фрагмент креста здоровья. А, прелесть. Ну, в общем, это сохранилось. По старьёвщине это прикольно. Да, кстати, хороший режим. Тренировка, можно так... Мне понравилось. Только там враги почему-то стоят и не двигаются. Это как-то немножко... Не очень хорошо. Какая прелесть. Ладно. Нам учат... Нас учат, точнее, использовать способности. Это хорошо. Потому что явно пригодится. Давай. Звук появился раньше, чем мы врезались, но это не важно. Так. Мне не хочется вообще к этой игре придираться совершенно. Мне хочется ее хвалить, хвалить и хвалить. Стоп, я же нажала. Да что ж ты будешь делать? Да блин, я же нажимаю нормально. А, слушайте, подождите, ну-ка, ну-ка. То есть сперва... А, все, теперь удобнее. Я просто думала, что надо... Ну, мы пойдем в другую сторону, да? Как всегда. Так. Ну, а что тут случилось, господи? Дэн, ты как ты думаешь? Нашли Спарду, пришли по его душу, убили всех. Детей раскидала. Небось им наврали, чтобы их защитить, в общем-то. Если ей им наврали родители. Например, тот же самый Спарда. Который потом ушел в небытие, чтобы защитить, опять же, своих детей. Потому что, если бы их нашли демоны, они не стали бы им врать. Батас со щитом, прелесть. Насчет, мне кажется, как-то... Твою дивизию? Нет, только не вниз. Я забываю то, что сперва Е, потом уже все остальное. Пошла вон. Я сама себя подорвала. Вдруг какая. А, нет, нет, не работает. Подрывание самих себя здесь не работает, да? Ладно, допустим. Батас ушел. Ну-ка. Тварь, иди сюда. Второй Батас ушел. Ладно, потихоньку. Хороший вопрос, потому что мне кажется, если бы... Сюда, мама это твоя. Если бы нашли их демона, они не стали бы им брать, они бы их сразу убили. Так, я так подозреваю, мне надо сюда как-то, да? А я допрыгну, простите. Эти, что-то страшно как-то, знаете. Ладно, нормуль, пока вроде прыгаем. Пошла вон. Стоп. Не пойдем пока что, посмотрим, что тут. Вроде ничего. Ну ладно. Я так тебя ждала. Все, давайте. Угу. Чёрт, арбитр, кстати. Что дает? Ну, он слишком медленный. Честно говоря. Я не буду, мне кажется, им так часто пользоваться. Лучше сперва мечик прокачать, потому что... Потому что понятно, я думаю, да, почему? Даешь.
Ну и предметиков я тоже, пожалуй, возьму. Меня бесит то, что каждый раз покупаешь, она все дороже и дороже. Это свинство. Это свинство. Ну что поделать. Все-таки что вот это за двери такие? Так, ладно, допустим, а что мне делать? А, подожди. Нет. А куда идти, что делать, простите? Я понимаю, да, все понимаю, но... Либо я дурак, либо лыжи не едут, потому что я не совсем понимаю, как вот эти синие двери открывать, если честно. Видимо, нам не туда, кстати, да. Потому что нам сюда. О, мама. О, какая красивая, офигеть. Is that... Mom? Офигенная женщина. Ага. I love you, Dante. Померла, по-мать. Ой, мерзкие твари. Не чертовы, ты по-другому сказал. Говори, называй вещи своими именами. В конце концов. Ах ты сволочь. Подавитель блоков. Адская тека полезна для раскрытия. Да, все, это я уже поняла. Еще во время этого батаса или как там его звали. Ну куда ты сюда? Куда сюда, тварь? Пошла. О, теперь ты с этой вообще офигенно. Так, сейчас она нам синенькую эту. Ева. Да, все-таки, слушайте, я правильно помню, Ева. Я молодец. Сейчас мы сможем синие двери открывать. Ура, я как-то не знаю, что это такое. Какой-то посох какой. Нет, это хрень. Это косище. Офигеть. Да с удовольствием. Какая кнопочка за это отвечает? Азирис. Ангельская коса, которая будет чрезвычайно полезна против больших толпов. Вот это да, это реально круто. Пассивный режим Азирис. Так, ладно, хорошо. Пропеллер, эфочка. Как ее вызывать? Кью. Ага. Интересненько. Немножко неудобно, честно говоря, в бок двигаться. Когда у тебя кнопка Q зажата. Слушайте, вот косу я буду прокачивать, потому что она офигенная. Посмотрите, как круто. Я ее вообще, наверное, никогда выпускать теперь не буду из рук своих. Хорошо, что здесь камера управляется именно мышкой, то есть не обязательно жать куда-то там в бок, если у тебя Q-шка зажата. Ну-ка. Пошла отсюда. Ой, ну блин, ну вот так пафосно было. Взяли и убили. Вот это мне нравится. Вот это круто. Ладно, будем немножко привыкать. Ну, косище мне больше всего пока что понравилось. Пойдемте туда, к той мега-мега двери синей. Уроды. Так, видимо, F? Нет. Да, почти. Сильная женщина прямо посылает демонов. И не боится даже. Вот что значит... Ага. Вот что значит быть женой демона, да? Так, стоп. А, тут ничего нет. Так, хорошо. Видимо, нам нужно туда бежать, куда у нас убежала Ева. Куда она там убегала-то? Вон она. Кстати, мы можем еще что-нибудь... Да, у нас улучшение еще одно открыто. Давайте Азирис. Секач, что это? Нет, подожди, измельчитель. Ух ты, ядрить. Грабли. QF. Неплохо. Тоже ничего.
Давайте вот это возьмем. Надо бы его не Айвори еще прокачать, конечно. Ага. Хорошо, намек понят. Тихо, сейчас приземлимся. Так, хорошо, нам дали сохранение, кстати говоря. Ну, черт. Я же не буду здесь останавливаться, это ж смешно просто. Так, стоп. Давай ко мне. Молодцу. Вот это, вот это. Так, стоп. Надо попривыкнуть все-таки немножко. Так, косище. А, стоп, да. Я помню. Я уже поняла. Я просто забыла. Давай. Давай третий раз. Отлично. Да, мне тоже понравилось. А, вон. Мы попадаем хоть немножко? Нет, не попадаем. Да блин, да, ну ты повернись в нужную сторону. Да хоть... Как? Мы же туда не запрыгнем. Надо как-то из пистолета. Это, кстати, тут та самая душонка. Подожди. А, подожди. Нет, нифига. Ну это смешно. Главное вниз не грохнуться. Подождите. Надо мне как-то с пистолета попытаться попасть. Я так думаю. Потому что как еще там? Мы вроде что-то там попадаем, но как-то очень мало. Тут прям совсем мало. Вот он, значит, периодически дергается. Почему нельзя навестись? А я не могу как-нибудь с помощью своей... Своего Азириса, нет? Совсем? Нет, видимо, нет. О, интересно, кстати. Подожди. Нет, я все-таки хочу убить эту... Ну, точнее, не убить, а освободить. У меня же с этого крошки будут. У-у-у, люблю такие моменты. Так, подождите. Надо же как-то до нее все-таки... Да, блин. Здесь, кстати, нет. Вдоль мы двигаться здесь не можем. Вроде как, да? Где тут управление? Что-то как-то я не наблюдаю управление здесь. Параметр графики я вижу. Вибрация, элемент управления. А, вот элемент управления. А, стрельба. Q, так, уклонение, shift. Уклонение 2, R. Надо посмотреть. Адский курок. Переключение между целями. Центрируясь камеру. Это какая кнопка-то, а? Специально. Как-то все тяжко. Выбор огнестрельного оружия. Выбор... А, вот центрировать. Переключиться между целями. Надо запомнить. Режим демона, режим ангела. Фига. Полезно бывает заглянуть, да? В это самое управление. Так, что там? А, вот центрировать. Ну-ка, давай Нет, нет, не подожди, центрируй мне вот туда. Нет, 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 вот так вот. Как-нибудь. Что-то я во что-то там попала, я не совсем поняла во что. Так, ну я что-то вроде в нее попадаю. А ее можно эту гадину убить как-то? Нет, подожди, он как-то так поворачивается. Блин, я слишком долго здесь стою. Может, ну его нафиг. Конечно, обидно, но... Но это правда долго очень. О, не то. Нет, нет, стоп, подождите, я запуталась. Давайте, хватит. Так, паучки обязательно. Без паучков там никуда. Интересненько. Но я хочу сперва тут, да. Душа какая-нибудь где-нибудь тут есть? Так, здесь, видимо, наш портрет был, да? Ну, у меня такое ощущение. Да, роза Спарды. Было что-то такое, я помню. Опять тут? Эти домики напоминают Фортуну из четвертой части. Ну, так отдаленно. Деревья тоже как-то так.
Слушай, что-то мы тут долго ходим. Может, остановим здесь серию, следующий продолжим, потому что что-то как-то, правда, долговато. Как-то уж совсем. Я, конечно, понимаю, что нам только до этого добежать с цепочкой. Ну, как бы, не знаю, давайте, черт с ним, добежим, посмотрим, что там, как. Потом продолжим, потому что серия что-то подзатянулась. Слушай, нифига себе, я догадываюсь, что это. Ангельский крюк, выбрасывая хвост, вы можете захватить врагов или предметы притягивать Данте к ним. Ага. Подождите, Q. Так, стоп. А, все, поняла. То есть была сперва Е с топором, потом Е вот с крюком, который притягивает к нам. Теперь у нас Q с косой. И вот с этой фигней. Идите колотить. Ух ты, ё-моё. О, да, я представляю, что сейчас будет. Я сейчас буду эпик фейлить просто сразу на раз. Потому что... Так. Ну, сейчас пока что вроде удобненько, но... Чё-то как-то я опасаюсь. Найс. Найс, да. Вот мне нравится, что он здесь комментирует, что-то говорит сам от себя. О, какая прелесть. Я вижу тебя. Да я пыталась только что это сделать, только я хотела другое сделать. Да ладно. Ну иди ко мне. Дерево, тебе нельзя спилить, нельзя. Так, ага, вот вижу. Главное только не путать Q и E, иначе это будет печально. Как-то так, вот тебя я хочу. Стоп! Иди сюда. Вот так, тебе и нет, тебе. О, ты еще тут. Тихо, стой. Ах ты, падла. Кто тут хотел моего тела? Коса, кстати, послабее, чем этот будет. Чем меч. Но зато она охватывает всех. Это, видимо, как бы побочный эффект. А может, потому что мы еще не очень прокачали косу. Тоже вариант. Так, я ничего тут не упустила. Никакой души. Нет, вроде нет. Да, я уж поняла. Так, да, нет, не поняла. Даже ангельский крюк дважды. Ой, ну вот, да, то, чего я и опасалась, в общем-то. Раз. Два. Так, ладно, вроде получилось. И вроде даже с первого раза мы можем где-нибудь тут прицепиться, или нам прыгать нужно? Я-то прыгну хоть, а? Так, вроде да. Ну, хорошо, мы дошли. Нет, не то. Я еще путаюсь. Два, три. Все, понеслись. Давайте уже уходим отсюда. Хватит воспоминаний. Даешь мочи демонов. Кто знает. Воспоминания. Куда нас смотрит? Да ну. Мы вернулись? Ну... Ты под музычку так двигается. Парирование винтом. QF. Надо запомнить, кстати. Лови, блин. Давай. А, впрочем. Пошло оно все к черту. Махач! Вот так вот тебе. И тебе тоже. Стоп. Зря это сделала? А нет, не зря. Красота. Почему бы? Было так прекрасно. Так. Вот эту штуку надо оформить.
Ладно, я думаю, я приноравлюсь как-то с этими кнопочками. Потом разберемся. Ну, блин, это офигенно. У меня просто... я в восторге, если честно. Надеюсь, вы тоже, если вы первый раз смотрите, если вдруг такое случилось. Ну-ка, что у нас тут? Фоточка. Семейное фото. Время скриншотов. Опять папку. I remember my mother. Her name was Eva. Ангелом была, да? У нас она тут. Раз у нас Данте две формы, ангельская и это. I had a brother too. We were a family. I had no idea of the danger we were in. Да, любопытненько, смотрите. Данте пошел в папу волосами-то. The demons found us. And they broke in. I saw him. Ой, надеюсь, из Вирджила потом гады не сделают, а в конце игры это будет немножко грустно. Оу. Ты из кого он там сердце вырвал? Из Евы? She gave her life so that we could escape. I will never forget what he did to her. Our father, Sparta, took my ну да, я подозревала, away. Что, помните, я же сказала, то, что папашка, скорее всего. It is safely amongst the humans. Wiped our memories to protect us. That's why it all went black. Until now. Немного странно, рамка разлетелась, они обычно по-другому ломаются, когда падают. По корпусу они вот прям вот так вот. Ну да ладно, не будем придираться. Кто я такая, чтобы судить, как ломаются рамки, правда? А слушайте, может, правда остановимся? Здесь было сохранение, я не помню. Ладно, дойдем до следующего. Потом посмотрим, потому что я не хочу как-то потом переигрывать, если что. В крайнем случае, нам, наверное, все-таки стоит... А вот сохранение. Давайте, черт с ним, выберемся отсюда и потом разберемся уже. Этическая сила. Так, господа. Что такое, почему не работает? Эй. Хорошо. Ко мне. Так, начинаются плохие вещи, по-моему, да? I'm getting out of here. Да уж, пожалуйста. Да иди к черту, стал. Так, тут ничего, ничего. Уходим. Сейчас я чувствую, да, что-то плохое случится. А? Ой, дивизию! Да я пытаюсь. Я правда пытаюсь, но что-то как-то не очень получается. Да я пытаюсь, Данте. Я ж правда пытаюсь. Вот это! Блин, ну это только я так могу. Надо было второй раз нажать, а я что-то как-то... Вот. Сейчас, нормуль. Keep going, да, даешь keep going. Все, вон они, наши друзья стоят. Фью. Ладно, нормально, для первого раза пойдет. У меня есть хорошее оправдание, я играю первый раз. Самое хорошее оправдание для летсплейщика. Брательник. Да ты че? You're twin brother. А так было непонятно, да? Our mother gave these to us. I think she knew that this moment would come, that we would find each other. And our father, Sparta, banished forever. A fate worse than death, they say. He's never coming back. Ужас какой. Видели, что с ним там творят? I want to know more. Where we come from, what happened to us. Above all, I want to know who's responsible for all this. Ну, теперь хочешь, да? Сейчас обернется, типа, ну я же говорил.
Ура! Ну, хорошая серия получилась, объемная такая. Насыщенная. Зашибись, короче. Я думаю, мы постараемся как-нибудь. Очки стиля СС. Вот странно, учитывая, что мне постоянно... А, что-то там давали Б, С. Ну, завершение 31%. Опять С, господи. Чё-то я плохо делаю, да? Что-то из этого. О, финал опять А. Одно улучшение. Ну, в общем, ладно. Давайте на этом все-таки действительно уже все хватит. Стоп. Час почти играем. В общем, я надеюсь, эта серия вам понравилась. В следующем мы продолжим. Будем узнавать, что там, как там. А, мне очень пока что все нравится. Я думаю, я примерно так же буду отзываться вообще до конца игры, потому что пока что ожидания оправдываются просто с лихвой. И я в восторге. Я надеюсь, вам тоже нравится. Надеюсь, вам нравится это прохождение. В общем, вот такие вот дела. Всем огромное спасибо за ваше внимание. Всем удачи и пока-пока.